Нет, ну не надо. Ладно, ладно, Ну ладно. не хочу я это дерьмо снова записывать. Зачем ворошить этот козлячий уголь? Ну молодец он, молодец. Да, классно подготовился на сей раз. Позвал ребят каких-то, они его там в кетчупом измазали. Нормально, ну... Садись, три, блин, на этот раз. Ну, ладно, верю, окей, все, только отвалите нахрен со своим фермером. Достало все вообще вот здесь. Вот здесь вот это, понимаете, вот это дерьмо фекалийное, блин. Жопу. Жопу это дерьмо. Вы серьезно, хотите каждый раз, чтобы я что-то записывал, когда фермер пернет, что ли, или что? Это что вообще за приколы? Господи. Фу. Фу. Дерьмо. Дерьмо.